Такая незамысловатая вещь, как камни для бани. Что в них может быть важного? Однако именно камни обогащают воздух парной полезными элементами, длительно сохраняют тепло в парной и отвечают за качество пара. Полезные свойства бани – это следствие не только правильно выбранной печи, но и камней. Нередки те ужасные случаи, когда камни лопаются прямо во время банных процедур, или с камней испаряется какая-то гадость, которая приносит вред здоровью. Ведь правильно подобранные камни – это не только про качественный пар, но и про здоровье. Вред или пользу принесет вам баня. А какие камни для бани лучше? Об этом поговорим сегодня. Поехали! Добывать камни на берегу водоема или купить их в магазине – дело ваше. Правильного ответа здесь не существует. Но изучить информацию для принятия решения все-таки стоит. Собирайте камни сами, если вы разбираетесь в породах камней и уверены в экологическом статусе региона, в котором вы собираете. Покупайте камни в магазинах, если вы привыкли доверять вопросы, связанные со здоровьем, только специалистам и не хотите тратить время на поиск и сбор камней. Наши поставщики камней для бани имеют все необходимые документы, подтверждающие безопасность их продукции. Да и цена на камни для бани не столь высока. Например, каменку в 60 кг можно спокойно укомплектовать камнями всего за 1000 рублей. Чтобы сравнить разные породы камней, нужно сначала определиться с параметрами сравнения. Специалисты выделяют 4 основных. Первый – это форма. Камни одной породы бывают как колотые, так и обвалованные. Это определяет нюансы эксплуатации. Вот, например, колотый камень. Он имеет большую площадь теплосъема, поэтому дает больше пара, но таких камней меньше помещается в каменку. Обвалованный же камень круглый, вода с него как бы скатывается, поэтому пара с них меньше, но они выглядят весьма эстетично, и их много помещается в каменку. Второй параметр – это теплоемкость. Он определяет, насколько камни для бани быстро накапливают температуру и как долго отдают ее в парное помещение. Выбирая камень с повышенной теплоемкостью, вы будете реже отвлекаться от приятных банных процедур и реже подкладывать дрова. Третий параметр – это литотерапевтические свойства. Он определяет качество воздействия камней на организм человека. Одни будут полезны для дыхательной системы, вторые благотворно влияют на кровеносную систему, третьи выравнивают давление. Ну и четвертый параметр – это долговечность. Проще говоря, сколько времени прослужит та или иная порода камней у вас в бане. Все качества и параметры банных камней уже давно посчитаны и сведены в удобную таблицу. Подробнее с ней вы можете ознакомиться по ссылке, которая находится в описании к этому видео. Давайте теперь познакомимся с камнями для бани, которые есть в продаже в сети магазинов «Народный камин». Для вашего удобства мы расположили породы камней от самых бюджетных до самых дорогих. Первый – габродиабаз. Темный камень, похож на черный мрамор, очень прочный, бывает только колотый. Обладает хорошей термостойкостью и не боится резких перепадов температур. Камень быстро нагревается и достаточно продолжительное время остывает. Идеально подходит для бюджетной бани. Малиновый кварцит. Очень красивый камень, красного, пурпурного цвета. Он бывает только колотый, потому что порода очень прочная. Также эту породу отличает повышенная теплопроводность, то есть камень очень быстро впитывает тепло, но также и быстро отдает. Он хорошо подходит для тех любителей бани, которым нужно подготовить баню как можно быстрее. Талькохлорид. Пожалуй, самый популярный банный камень. Популярен он в первую очередь из-за того, что у него отличное сочетание цены и свойств породы камня. Талькохлорид очень хорошо накапливает и удерживает в себе тепло, поэтому его используют не только для закладки банных печей, но и для облицовок печей для бани или для отопления. Но у него есть и недостаток. Это большая хрупкость. Он мягкий, поэтому менять его придется вам где-то раз в 1-2 года. Бывает как колотый, так и обвалованный. Яшма. Полудрагоценный камень, который обладает отличными показателями прочности и теплоотдачи. Яшма богата всевозможными литотерапевтическими свойствами. Считается, что яшма помогает заживлять раны и способствует очищению крови, а также помогает бороться с нервозностью и справляться с бессонницей. В нашей сети она представлена только в колотом виде.
Следующий полудрагоценный камень – это жадеит. Жадеит очень прочный, долговечный и теплоемкий камень. Пара с него можно получить очень много. Жадеит положительно влияет на состояние кожных покровов и легких и считается, что укрепляет центральную нервную систему. Нефрит. В банном деле нефрит по своим характеристикам и лечебным свойствам считается одним из лучших материалов. Во-первых, он прочный и долговечный. А во-вторых, он улучшает мышечный тонус, улучшает обмен веществ и способствует общему очищению организма. Такой пар снимает усталость, придает сил и бодрости. Возможно, вы не знали, но в каменки банных печей закладываются не только камни. Особенно это касается закрытых каменок, где температура может достигать до 600 градусов. Камни в такой среде долго не живут. И на выручку приходят следующие любопытные альтернативы. Чугунные ядра. Раньше солдатам в полевых условиях тоже хотелось ходить в баньку и получить отменный пар. Поэтому они использовали чугунные ядра от своих пушек и плескали на него водичку. Именно с тех пор и пошло выражение «ядреный пар». Но если серьезно, чугунные ядра обладают хорошими показателями теплопроводности и теплоемкости. Поэтому каменка с чугунными ядрами очень быстро нагревается, но и быстро остывает. Но самое главное, чугунные ядра не боятся резких колебаний температуры. Следующий вариант – это фарфоровые шары. Наши родители и их родители, наверное, должны помнить, что фарфоровый изолятор с линией электропередач можно было закладывать в банные печи. Но для начала его нужно было найти, поколоть, отмыть. Это все достаточно трудоемко и небезопасно. Сейчас таких проблем не существует, так как готовые банные шары из фарфора продаются в любом специализированном магазине. Но, как показала наша практика, использовать их в закрытой каменке не всегда получается, они могут треснуть. Поэтому мы рекомендуем использовать фарфоровые шары только на дне открытой каменки, для того, чтобы быстрее передать температуру от топки к верхнему слою камней. А вот в закрытую каменку можно положить следующий интересный вариант. Это керамические камни кристалл. Они бывают двух цветов – коричневый и цвет слоновой кости. Сделаны они из экологически чистого материала. Это глина, запеченная при температуре свыше 1000 градусов. И, как вы видите, такие камни имеют большое количество граней для получения большого количества качественного пара. Ну и напоследок самое вкусное. Цилиндр из нержавеющей стали. Он запаян с двух сторон и заполнен чугунной стружкой. Пар с такого цилиндра самый безопасный, так как не содержит никаких примесей и является полностью инертным. Ну и срок службы таких цилиндров практически не ограничен. Ну а теперь рекомендация от народного камина. В закрытую каменку, где температура может достигать высоких показателей, лучше закладывать не камни, а какие-то альтернативные варианты. Например, цилиндры из нержавеющей стали или чугунные ядра. Такой заряд и прослужит дольше, и будет нагреваться намного быстрее. Ну а открытую каменку можно скомбинировать. Например, на дно уложить что-то из не камней, а сверху положить те породы камней, которые вам понравились по нашему обзору. Как известно, у банных печей существует два типа каменки – открытая и закрытая. Температура камней в этих каменках отличается, поэтому это важно учитывать при выборе камней. Рекомендации по выбору сведены в единую удобную таблицу, и ознакомиться с ней подробнее вы можете по ссылке в описании к этому видео. Итак, камни для бани играют немаловажную роль в формировании качественного и здорового пара. Все камни, представленные в нашем обзоре, вы можете найти на сайте Народный камин. Приглашаем вас за покупками онлайн или в любой из более чем 30 магазинов нашей сети. Надеюсь, этот обзор был полезным и не скучным, а мы и дальше будем снимать интересные и полезные видео из мира печей, каминов и дымоходов. Пока-пока и теплых вам вечеров!